Вы имеете в виду паспорт для того, чтобы удостовериться, что для это? Для того, чтобы удостовериться, что это? Да. да. Что это именно вы. Она а да. все да. да. угу. Наталья, у меня вопрос. А еще в этом году нет водителей автобуса вместо водителей машин, водителей автобусов. Что, что? Ну, для членов комиссии, Дим Что? Ну, говорят, что у них нет машины сейчас, а их всех в один автобус сажают. Так, э, если вас интересует этот вопрос, подъедьте ко мне, я вам расскажу всю схему, mm -hmm. что мы делаем. Так что все, все есть. А еще вопрос, Наталья Аконовна. Вот. Да, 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 э, да. На сельских участках нет информационной плакаты по кандидатам. Значит, э, согласно этого закона, что это местные выборы, весь материал свой, агитационный, и тот, что вывешивается на каждой дельнице, изготавливает сам кандидат. Нам приносили соответствующие плакаты, соответствующую биографию, мы ее утверждали. И им говорили, что вы имеете право свою автобиографию, свой портрет, чтобы они были на участке. То есть вы централизованно не печатали? Сейчас? Нет, в законе это не предусмотрено. Это делает партия, это делает кандидат но после нашего утверждения этого материала. Мы...